Должен быть трек про сампо. Вот, нам нужен бит. И у нас очень мало времени. Да, у нас 10 секунд. Ну уже, 30. кстати... Не, ну реально запишем, осталось 8 минут. Вообще не понял. Настроение какое? Настроение, Очень ну, веселое, братан, это сампо. без мата. Да, тут должно быть просто сампо, прям сампо. 2 hours later. Нормально, пойдет. Поехали. Что, уже слушаем? Конечно. На колонках? Конечно. Давай. Сейчас только голос надо немного вывести будет. Так что- Охренеть!